Охлажденными, измешанными напоями в том выводилось три 3000 лет тому. Шас изменились, а от любовь до коктейлей нет. Тоже приглашаем вас на мастер-класс из приготовления мохито. Напиток безалкогольный, любимый всеми нами, это, конечно же, мохито. Так как одной из составляющих части является мята освежающая, также лайм станизирующий. Для его приготовления нам требуется мята лайм и по вкусу это может быть минеральная вода или же какая-нибудь сладкая тоник ну естественно лед у склянку кладем листья мяты дальше нам нужен лайм буквально несколько 3-4 кусочка также мы добавляем тростниковый сахар теперь все эти ингредиенты нужно растереть до выделения мятой эфирных масел и сока лайма нам нужно добавить лед. Воду добавим додаем в последнюю чергу. Нам нужны желательно толстые трубочки и палочка для размешивания коктейля. Залишилось эту смакоту только прикрасить. Так это был классический традиционный мохито. А для любителей экспериментировать и для любителей клубнички мы можем приготовить клубничный мохито. Для этого нам потребуется та же мята. Лайм і, соответственно, клубника. Технологія приготування лишається такою ж. Кладемо у склянку свіжу м'яту, лайм і полуниці. Можна трохи підсолодити, але ми цього не робитимемо. Далі ми розминаємо наші інгредієнти, додаємо льод. Клубнішний мохіто лучше смешивать з мінеральною водою, щоб не потерялся вкус клубники і м'яти. Далі ми, розмішуємо. звісно, розмішуємо. Естественно, трубочка. І украшаємо її у Наш клуб між готовий. як бачите, у приготуванні ці коктейлі зовсім не складні. Тож радуйте своїх рідних і друзів, адже це так смачно.